Ждите, закусываю. Угу. Вы откуда? Из Ярославля. Украина, кривой рог. А, кривой рог замечательное название. Меня зовут... Ну, это, это, это вот это Ми... Россия, да? Это Украина. Кроме. Да, Украина недавно стала, а до этого Россия была. Когда до этого? До этого был Советский Союз. А до этого была Российская империя и УНР. Ну, а Россия появилась тогда же, когда и Украина. Ну, Россия это же наследник Советского Союза приемный. Товарищ, а Российской империи нет? Украины. Российской империи, к сожалению, нет. А вот Советского Союза, да? Потому что Российская Федерация принимает все долги. И все обязательства Советского Союза. И, и что? В Конституции написано... Все Россия. равно Россия появилась да. в 1991 году. Все? Нет, там поменялся политический административный строй. И Нет. название поменялось. А так, Советский год, Союз распался. Из него вышло очень много государств. В Но том числе закон, и Россия. А Законно распался он законно распался незаконно? какая разница законно незаконно рано или поздно любая империя распадается вот и советский союз распался О, официально, официально в мире во всем мире его он россия признается наследником советского союза да пофиг вообще то есть выход украины да пофиг, ну понятно подождите во всем мире а кто признает что россия правопреемник совка Документ, где почитать, как он называется, номер его? Конституция Российской Федерации. А, Конституция Российской Федерации действует только на территории Российской Федерации. Точка. Вы в, смотрите, в ООН, я, обе сапог. я объясню. В ООН. А, где прочитать резолюция да, там какая-то да, или что-то еще? Россия же не вступала в ООН, правильно? То есть она наследник Советского Союза. Вот были. Ну, раньше председатель Советского Союза, потом стали Россия Где почитать про этот документ о том, что Россия правоприемник? Про Конституцию мы разобрались. Конечно, Ваша Конституция действует на территории только вашей страны. Все. Вы там, принципе, можете, можете, в принципе, можете писать все, что угодно, нам пофиг. У нас она не действует. Если Россия исполняет договоры Советского Союза, международные. Які Почему? Почему должна... Наприклад, Хельсінські договоренності? Почему Росія нарушила? Напав на Україну, напав на Сирию, напав на Грузію? Бубочки, всім привіт. Атаки на наш канал продовжуються. На жаль, оркам дуже сильно не подобається все те, що ми робимо, що ми. Намагаємось допомагати ЗСУ. Прошу від вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на нас, якщо ви ще не підписані, написати будь-який нам коментар і порекомендувати це відео своїм друзям, для того, щоб росла наша спільнота спільнотар, для того, щоб квітнув і розквітав наш український YouTube. Ще залітайте і підписуйтесь на наш резервний канал. шабля КР резерв. Давайте разом нищити ворога. Слава Украине! Будапештский меморандум, почему Россия нарушила? Украина нарушила договор. Какой? Подписанный в 91 году. О а добрососедстве и дружбе. 97-й. Его нарушила Россия. Каким образом? Если вы, если вы Напав стали... на Украину. Почему Россия? А, напали. А то есть, если стали вы врагами, то почему у вас не напасть на тогда вас? Вот. Когда если мы с мы вами. друзьями, то мы вас Что ты несешь, Ярославль? А? Что ты скачешь с темы на тему? Давай какую-то одну выберем и обсудим по возможности. Вы сами первые ан антимонтированные. пропаганду у вас появилась еще в 91 а, году. А, то, что я разговариваю про документы, это анти. Пропаганда шикарно. Конечно, конечно. Вопрос такой: Ярославль, ты признаешь нормы международного права? Государственная политика русофобская Вы нарушили договор о добрососедстве и дружбе. Какие пункты этого договора мы нарушили? Да, а, пункты точно. Я, я не могу, у меня нет Плохо садись в глаза. два Я его, я, я его читал. Ну, так найди его. Или вспоминай по памяти. Вы его на... Я тебе не верю на слово, что мы там нарушили. Ну, почитайте. Зачем ты говоришь ты обосновывай как-то? Ну, я не могу, я его читал. Я, я думаю, это у меня цикологически знаешь, что ли, я вам могу цитировать, что ли, что-то. Mm -hmm. У меня такого нету. Тухая я читал. Да? Хотите, проверьте. Зачем, если я знаю, что это вы нарушили все подписанные договоренности? В том числе да. и международный да, договор о э, признании границ Украины 91 -го года, который был подписан в двадцать третьем году, а ратифицирован в двадцать четвертом, подписывали Кучма и Путин. Все договора, все договора подписываются между дружественными странами. Понимаешь, дружественная страна, знаете, что такое? Нет, не только между дружественными. А из, между, между в принципе, войсками. между странами могут подписываться международные договоры. Это называется международное право и международные отношения. Ну, правильно. А почему вы нарушили? Почему вы в НАТО вступ, хотели вступить? Ну, мы и сейчас хотим, и мы вступим рано или поздно. Вам какое дело? Как, как у нас в договоре написано, что вы должны нейтралитет забудать? Нет. В каком договоре? В девяносто первом году подписали нет. договор, а как-то нет. Как -то нет. То а вот так как... это? Ну почитайте. Что мне почитать? Как мне почитать того, чего нет? Россия... там договор написан так, что Россия обязуется соблюдать э, территориальную территори... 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 целостность Украины, Украина обязуется. Себя, как бы, передать атомное оружие России. Это вы про Будапештский меморандум говорите. Ни в одном из этих пунктов этого договора. Он у меня распечатанный, могу принести. Не говорится о внеблоковый статус Украины. И дружественную политику по отношению к России. Но мы же нарушили его. Вы стали вражеским государством. Нет, сейчас я вам зачитаю Будапештский меморандум. А чего? А чего вы стали. Вы, вы как бы дружественную политику соблюдали? Зачитать? Ну, зачитайте у меня. А, у вас напечатали вам уже? Внесли? Он у меня распечатанный давно, чтобы всех россиян тыкать носом. Давайте. Что тут ни в одном пункте не написано про то, что Украина не должна вступать в НАТО? Давайте. А написано, что Украина должна соблюдать дружественную политику по отношению к России. Вы понимаете украинский язык? Ну, будем учить, вместе. А что понимать сейчас. Там, там два слова только отличаются. Знаешь, по-русски... По только закройте, я буду зачитывать. Я не буду вас ну, перекрикивать, не хочу. Ну, давайте. Давайте, все, ну, давайте тишина. Полправить. Давайте. Давайте. Мы про гарантии обеспечили связку с приединением Украины до договора про нерасповсюджение ядерной зброи. Дата підписання 5.12.94, Дата набуття чинності цей же, цей же день. 5.12.94. Господи, ну тут довго читати. Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки вітаючи приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, номер договору 995, е, п'ять, нижне підкреслювання 098, як держави, що не володіє ядерною зброєю. беручи до уваги зобов'язання України ліквідувати всю ядерну зброю, що знаходиться на її території, у визначений період часу, відзначаючи зміни ситуації в галузі безпеки в Сум. У світі, включаючи закінчення холодної війни, що створили умови для глибоких скорочень ядерних сил, підтверджують таке. Перший пункт: Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключного акту НБСЄ, поважати. Тут ключові слова. Поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Другий пункт. Кор Росія оці всі країни підписанти. Вони ті ж самі підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім ціної самооборони або будь-яким іншим чином, згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Третій пункт тепер... я не закінчила. Вы, вы читаете обязательства России? Теперь почитайте обязательства Украины, что Украина обязал, обязалась. Э, я так понимаю, ты, я не понимаешь украинский язык. Я да. понимаю. Вы читаете? Нет. Укра, Укра... вот Укра. Не понимаешь. Вы читаете обязательства Украины? Теперь почитайте. Ты что, дал... Хорошо, я переведу на твой вонючий с русский язык. Я уже немного подрос. Я ну, ощущала, что ты не поймешь. Не Это я просто... тебе читаю зубовязанья э, других стран, которые подписывали Будапештский меморандум перед Украиной и в том числе Россия. Это России обязательства. Ты что, отдал кусок? Обязательства Украины какие были? Обязательства Украины какие были? Бы я тебе еще не дочитала. Ты меня начинаешь ну, давай, перебивать. Да нет, просто на сходи ты меня. Понимає? Все. Тій у Путіна лежить спать. Він я не розуміє, він я не розуміє українську мову. Якого чорта я повинна це далі читати. В сухому залишку, друзі, тут нема нічого про внеблоковий статус України. Єдиний раз, коли Україна. Ці... Ванніші. Єдиний раз, коли Україна казала про свій внеблоковий статус, це була в 90-му році декларація нашої незалежності. Все. Це був 1990 рік. Там, здається, шостий пункт, що Україна буде внеблоковою країною. Все потім в акті проголошення Незалежності України жодного слова не було про внеблоковість. Росіяни, заспокойтеся. Все. це була наша декларація в 90-му році. Є там таке, а, в акті нема, да. в 90-му році. І ми... це не договір. Це ми просто продекларували всьому світові. А через рік. поміняли свої плани, маємо повне право. И господи, не перед якою р***ю ніхто звітувати не буде.